Я очень старый муравей. Я расскажу вам о том, что случилось давным-давно. Жили люди, поживали, беды и горя не ведали. Как вдруг объявился в тех краях Цмок, злой и страшный чародей. Окружили люди городище стеною высокой, построили вышки дозорные, да стали по ночам караул нести. И вот в первый раз выходит в караул молодец Андрюша по прозвищу Андрей всех добрей. Служи, сынок, верно. Гляди зорко. Цмок живет, в ус не дует. Пугает, лютует. Все он видит, слышит, знает, чует. От него нигде спасенья нет. Эй, слушай, поглядывай давай. Бросьте, братцы, пугаться. Нам ли Цмока бояться? Нам ли молодцам не разгуляться? Силушку достать, не показать. Эй, слушай, поглядывай давай! Где бандиты да воры, там замки да запоры. Ну-ка, чтобы отдали нам Цмока, булава нужна и голова. Эй, слушай, поглядывай давай! С головой, с булавою, с путеводной звездою. Может быть, мне выпадет удача за народ, за землю постоять. Эй, слушай! Поглядывай давай! Эй, слушай! Поглядывай давай! Эй, слушай, поглядывай давай! Ворота затворяй! Затворяй! Эй, слушай! Поглядывай! Слушай! Один огня, я вам еще устрою ад кромешный. Прислуги все суды, смотрите у меня. Эй, домовой, эй, водяной, эй, леший. Ни орел, ни решка, ни король, ни пешка. Страшно, страшно, страшно. Потому что никакой. Яма-тама, эти сети тут. Такое раз в тысячи лет случается, что звезда путеводная приземляется.
тяни, тяни сети, растягивай парапис. Яму западну не тут копать надо. Дальше, дальше. О! Ступает городище, усыпи там всех, чтобы до утра не было человечьего оха, лошадиного вздоха, коровьего мыка, петушьего крика. Вставай ночь в око кошечке, спи, засыпай на поду душечке. В темном лесу леший спит, спит под сосной. В теплом пруду крепко спит, спит водяной. В печке с трубой, когда это спал я домовой, спи, засыпай, баюшки, поглядывай давай! Слушай! Да что они? Спят, что ли, все? Спят. Звезда. Неужто путеводная, а? Thank you.
же тут не бедокурил, а? Спасибо, Андрей, всех добрей! Спасибо! Бегите, ребятишки, к мамке. Да, ой, какая! Ладик! Куда дует сломатость? И водяной накривосечи, а ты бей подушкой. Путай, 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 путай. Путеводная звезда, дочь Ярилы Солнца. Говорят, что ты приносишь людям сейчас счастье. Сейчас же отпустите меня, слышите? Ну зачем же? Мне тоже счастье хочется. Какое же счастье нужно тебе? Кого? Я великий! Многоликий! Никакой! И страшный! А чувствуешь еще и человеком! А я домой хочу, на печку, а? Я тоже хочу. В лес. Я хочу. Вот. Молчать! Считайте за счастье служить мне, цмоку! А зачем тебе быть человеком? Как зачем? Чтобы жить среди людей и не только ночью, но и днем моим вредить. А добрые дела ты умеешь делать? Да, сроду не пробовал. А как это добрый? А вот так, отпусти меня, это и будет твоим первым добрым делом. А потом? А что потом? А потом распусти по домам слуг. Что? Так не будет тебе счастья. Ой, как страшно, напугало. Ты у меня еще образумишься, послушной станешь. Бары-бары, растобары, ко мне, темные чары. Ой-ой. Здравствуйте, уважаемые. Что ж ты, мужичок, ночью по лесу шатаешься? Не спишь? Почему? Духомонный. Что?
Что ж ты потерял ночью в лесу? Потерять не потерял, уважаемый. Да чуть было, да не нашел. Видел я, звезда с неба упала и подумал, не путеводная ли? Не видали? Не видали. Чего не было, того не было. Не-не-не. А не видали ли вы, уважаемые, кто это тут в лесу яму западни роет, муравейники подпаливает, да рыбу озерную травит? Не видали? Не видали. Я думаю так, уважаемые. Надо нам, мужикам, собраться, да порыскать по лесу, поискать негодяев. А? Иди, иди, холоп. Ну, прощевайте, уважаемые. Надоел. Собирай своих мужиков. Соберешь, никого не найдешь. А вы пошевеливайтесь, светает скоро, бездельники. Опять подсунули мне эту пакость. Сделайте из нее чучело. А это что? Калачи с пирогами. А это? Грибы да ягодки. Убрать. А сегодняшняя добыча готова? Молодой был. Ой, беда, беда, беда. Ну, о чем плачешь, косолапый? Такая беда, что рассказать страшно. Я твою беду руками разведу. Увидишь глаза, ну, пойдем. Не поверишь. Пошли. Ой, беда. Спаси жителей лесных от злого цмока. Да я бы спас, как бы знал, какой он, да где. Да где поселился злодей, знаю. Дорогу покажу. Он по ночам разбойничает. Зверей да птиц заколдовывает. Вот, смотри. Ах, негодяй! Чего натворил? Злодея. Там он. Дальше, Андрюша, я не пойду. Боюсь, в чучело меня превратит. Ладно, косолапый, я с ним сам справлюсь. Беги к детишкам своим. Беги. Ну, держись, нечистая сила. Thank you.
и каждый час. Я один и много нас. 100 рук, 100 глаз, 100 ног. Ого! Я смог, я смог. Да-да, я смог. Но не смог я хоть на миг человечий принять лик. Ну никак. Не смог, не смог, нет, не смог. Я смог, я смог, да-да, я смог. Ну что, подумала, сделаешь из меня человека, отпущу. Нет, чучело из тебя сделаю. Нравится? Нет. А мне нравится. Леший, Леший, посмотри, что там. Что там? Там ваше многоличество мужик дубиной в ворота лупит. Нахал. Убрать. Ну что ж, мужичок, ты сам этого захотел. Так это ты, Цмок? Ежели ты нечистая сила, сейчас же расколдуешь зверей и птиц, убивать тебя не стану. И поклялись нечистой силой, что впредь не будешь пакостить людям, зверям и птицам. Насмешил. Давным-давно такого удовольствия не было. Нет, я тебя заколдовывать не стану. Я из себя козла сделаю, а? И буду ездить по тебе на смелом таком. Убрать в подземелье. Ах ты так! Убрать! Чей черед, тот и берет. Его черед водяной и берет. Так. Кто развалит кучу, Щелбанов получит. Кто развалит кучу, Щелбанов получит. Бирюлечка. Кто? И так, еще разочек. Чуть живот напал, не как дождю. Ой. Чего это? Эй.
Да ведь это же песня путеводной звезды. Да, это для тебя поет она свою песню. Эй, кто там говорит? Не ищи, не увидишь. Я муравей, я на ухе твоем сижу, понял? Ты спас наш муравейник от смока, и мы поможем тебе. Посади меня обратно на ухо. Я тебе все расскажу, понял? Здесь есть нора. Ее барсуки для тебя прокопали. Нора камнем прикрыта, вон там. Ты что, не видишь, куда я лапой показываю? Да не там. Здесь? С левой руки, здесь? Понял? Вот так. А теперь двигай его, двигай. Вот так, так. Осторожно. Эта нора ведет в темницу путеводной звезды. Ее цмок схватил, и выбраться она сама не может. Но она скажет тебе, что надобно делать. Прозяб совсем. Посмотреть, не проснулся ли? Кто проиграл, тот пусть и идет. Он. Ой. Спит. Страховитой. Издаля страшен уж. Чем ближе, так и того хуже. Сказано, зимой Кузьмой, а летом Филаретом. Одно слово нелюдь. Он добрый, пока спит, чтоб он не проснулся. Иди лучше посмотри, мужик-то, жив ли нет. И водички заодно отнести. Как-никак вместе с нами смоку служить будет. Я уже хлебца ему захвачу. Все-таки жалко. Ой. А может, не надо, попадет? Надо. Всего надо. Нужно поскорее выбираться отсюда, пока цмок спит. Дам я тебе клубочек волшебный. Ниточка приведет тебя к моему батюшке Ириле Солнцу. Передашь поклон от меня и скажешь ему все, что надобно. Про меня, про зверей, рыб да птиц заколдованных. Ну ладно, я пошел. К матушке с батюшкой зайду, да и пойду. А клубочек? Клубочек-то забыл? От меня им поклон передай. Сорок семь. Ой, так. Сорок восемь. Ой, так. Осталось две. Эй, вы. Сорок. Эй, вы. Это, он это, убил. Сорок девять. Кто убег? Цмок, что ли? Мужик! Вы теперь точно попадете. Bye.
Мама. Люди! Где вы? Нет никого. Петро! Спасите! Ой, утону! Спасите! Помогите! Thank you.
чинишь ты, Андрей, всех добрей? О чем плачешь? Ты помог моим дедушкам выбраться из ямы западни, и я тебе помогу, чем смогу. Ты чем ты сможешь помочь мне, Косолапый? Ну, не делом, так советом. Еще вчера были у меня матушка с батюшкой, соседи добрые, друзья верные. И какая беда могла с ними приключиться? Ведать не ведаю, знать не знаю. Этой ночью злой цмок заколдовал городище. Что ж он, злый день, меня-то не заколдовал? А ночью тебя не было здесь, а днем заколдовать он не может, света боится. Вот тебе мой совет. Пускай клубок, да иди за ним к Яриле Солнцу. И родичей выручишь, и нам поможешь. Ну, и на том спасибо. Торопись, торопись, Андрей, всех добрей. Если бы не солнечный свет, мы бы давно мужика настигли. Леший! А, мужика догнать, клубок спутать, порвать. Он пойдет через дремучий лес, его заблудить, закрутить, с толку сбить, чтоб он до ночи из лесу не выбрался. А ночью я сам его настигну. Понял! Какие там жучки? Какие пучки? Тут гибнет лес и леший погибает. У цмока свой закон, нас всех погубит он. Все видит он, все слышит он, все знает. Ни орел, ни решка, ни король, ни пешка. Страшный, потому что никакой.
Спасибо, бобры. Вы очень добры. Андрюш, потерпи. Сейчас я тебе помогу. А ну-ка. Ой, спасибо тебе, Ксалапый. Ну-ка, иди сюда. Ты что же это? С дороги сбить меня хотел, да? Перед смоком выслуживаешься. И не стыдно тебе? Еще леший называешься. Тебе в лесу жить, да воздухом свежим дышать. А тут смока под землей гадостью всякой дышит. Посмотри, в кого ты превратился. Ох, жалко мне тебя. Да. А что я могу сделать-то? Смок силы меня держит. Он грозится чучело из меня сделать. Боишься его? Ага. Да сила-то его вся в твоей трусости, пойми ты это. Ну а как же лес без лешего, ну подумай. Да. Грибы-то с ягодами пропадут. Да. Зверушки пропадут. Пропадут. Смог поганый все уничтожит. Уничтожит. Ну ты вот давай, братец, думай о том, что я тебе сказал. А я пойду, мне торопиться надо. Маленький мой, колюченький. Thank you.
Так вот, как ты службу справляешь. Я тебя на куски разрублю, на костре поджарю. Да что с тобой возиться? Смотри! Не надо! Не надо! Не надо! Пары, пары, ну, стопары, ко мне, темные чары, ко мне, темные чары. Сейчас Андрей переправляется через реку Варяно. Люблю моих мальков, ершей и окуньков, щук полосатых и самок усатых. И всех, кого люблю, гублю, душу травлю. Ну что со мною сделал цмок проклятый? Ни орел, ни решка, ни король, ни пешка. Страшный, потому что никакой... Водяной! Андрея надо утопить во что бы то ни стало, иначе он погубит и меня, и вас. Понял, что я сказал? Утопить! А ну давай, раздевайся, разувайся и прыгай в воду. Я тебя топить должен. Ну, пожалуйста. Что? Ах ты ж нечисть водяная, чего удумал? Нашел себе занятие живых людей топить? Небось много уже на твоей совести. Говори, людей топить. Ты что лаешься? Что лаешься? Душегуб. Кто топил? Кого? Когда? Где? Да. Топил. Приличной водяной жить в такой воде не станет. Топил. Наслушался, эх ты. Ты приличной водяной. В чистой воде живет. А не то, что некоторые по грязным нормам цмоку пятки лижут. Ни стыда у тебя, ни совести. На, топи. Это у кого ни стыда, ни совести? Это у меня ни стыда, ни совести? У тебя. Да я. Да мы. Эх ты! А ну-ка, перевесло, греби отсюда! Греби, чтоб я тебя не видел! На печке, на печи, ох, остыли кирпичи, а я с подушкой бегаю по лесу. Вообще, простыл озяб, промок, а все проклятый цмок, вся жизнь моя ему без интересу. Ни орел, ни решка,
ни король, ни пешка. Страшный, потому что никакой. За верную службу твою дарю тебе... А, чего? Сундук, видишь? А? Ну, два сундука и даже три. А, с золотом. Хочешь, строй себе дома, дворцы, и живи в них как хочешь. Хочешь? И на кой мне дворцы, когда у меня чуланов полно? Так чего ж ты хочешь? Ваше-то как оно это? Многоличество. Мне бы подушечку. А? Подушечку мою вернули. Ну, ту ж ты отнял-то у меня. Ведь я сна лишился, ночами маюсь. А? Фу! Подушечка. Матушка! Она самая. Рожечка, родненькая моя, душечка, подушечка. Вот уж теперь отосплюсь. Вот уж высплюсь-то теперь. Стой! Но зато Андрея догнать, усыпить насмерть. Нет! Тары-бары, раскобары, ко мне, темные чары. Ну, почему обязательно быть хорошим? Почему обязательно делать добро? Кричи, я тебя вижу и слышу. Где ты? Ты у меня на пальце, как муравьишка. Твоя дочь заколдована злым цмоком! Несносная девчонка. Эх, дети, дети. Цмок городище заколдовал, все люди пропали. Еще что? Гибнут звери, рыбы, птицы. А что же ты для себя ничего не попросил? Да мне ничего не надо! Ты посмотри, лапки-то у тебя совсем худые. Да и одежонка... Ладно. Дам я тебе сапоги. И кафтан. И коня. Ну, это все ладно, спасибо! Ну, а с цмоком что делать? За поясом посмотри, есть зеркало. Направишь на цмока солнечный луч, и пропадет его колдовская сила. Все станет, как прежде. Дочке моей передай поклон. И скажи, что вернуться ко мне она уже не сможет, раз убежала на землю. Все понял! Прощай! Thank you.
Слушай! К нам какой-то царевич пожаловал! Красота-то какая! Откуда? Да какой же царевич? А? Это же Андрюха наш! Андрюха! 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 Конец. А кто смотрел и слушал, молодец. Thank you.
Thank you.